ему, как и мне, сон не найти. Everyone, it's me again. My name is Dennis and welcome back again to my YouTube channel, Dennis Eating TV. So today guys, another video reaction to one of my favorite singer from Russia. Yeah, no other than Miss Diana and Ankudinova. So guys, before we proceed to our main topic, I'm honestly telling you that I'm not a professional and perfect reactionist, but I can do my best for you guys. So please respect everyone. So, before we start guys, always don't forget to subscribe, click the bell. Here we go. In 3, 2, 1. Yeah, this is like an official music video. Russian. Где-то там, за окном, ходит зима, сеет снег, белый снег, ночью и днем. И меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть в доме пустом. Тихо, саваном белым, вьюга, дом мой укрой. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Like a sad song. Где-то там в тишине ходит февраль. Ему, как и мне, сон не найти. Где-то там вдалеке никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Тихо, саваном белым, вьюга, дом мой укрой. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Кружит белая вьюга, тихо ходит зима. Слышишь, как замерзаю снова я без тебя. Bravo, bravo, Miss Diana and Ankudinova. Thank you again, Miss Diana and Ankudinova. So that's all guys. I hope you enjoyed our reaction video today from Miss Diana and Ankudinova. So if you enjoyed guys, please comment down below and suggest our next video reaction from Miss Diana and Ankudinova. So before I go guys, always don't forget to subscribe and click the bell. Thank you for watching, my live viewers. I love you all. Bye bye.